Приветствую вас на канале Автобонус Групп. Сегодня мы находимся в техцентре Азия Никс. Это специализированный техцентр по ремонту китайских, японских и корейских автомобилей. Здесь вы можете получить профессиональный ремонт своего автомобиля, а также гарантию на установленные запчасти от полугода до года и воспользоваться трансфером, который вас отвезет домой и обратно. Давайте посмотрим, кто сегодня к нам приехал. Так, здесь у нас Hyundai Santa Fe. Жалуется на шум в генераторе и компрессоре кондиционера. Давайте разберемся, чем заболел Санта. Агрегаты у нас на столе, собраны, подшипники мы заменили, приступаем к установке. Насос и компрессор на своих местах, шумы, которые беспокоили владельца, исчезли. Санта готов к выписке. Комментируйте. Всем пока.